Кот, тебе нравятся такие цветы? Ну-ка, смотри внимательно. Смотри. Нравится? Посмотри-ка. Красивые? М? Красивые? Ой, ой, ой. Ну, сейчас посмотрим, какая у тебя реакция. А вот такие? А вот такие? Какие? Нравятся тебе они? О, эти лучше, да? Эти лучше тебе нравятся, да? Так, а вот эти тебе нравятся? Такие Матюша выбрал. Матвейка такие выбрал. Ну-ка, посмотри, нравятся тебе такие? Что, совсем не нравится или что? Или наоборот? Посмотри, какие. Ты их видишь, нет? Не нравится. Да что это такое? Ну, поняла я. Вот эти тебе больше всего нравятся.